217 километров от берега, никакой земли в поле зрения, только одинокая немецкая овчарка, борющаяся за выживание в открытом океане. Никакого спасательного жилета. Никакой лодки. Только волны. Когда рыбак заметил то, что он принял за плавник, он и понятия не имел, что собирается раскрыть тайну настолько глубокую, что она раскроет секреты, которые правительство хотело похоронить. Это не просто спасение, это откровение. Собака, выращенная для миссий, брошенная теми, кто ее тренировал, и найденная единственным человеком, готовым рискнуть всем, чтобы защитить ее. Что, если правда не утонула, а поплыла обратно? 217 километров от берега ни лодки не видно, ни спасательного жилета, только один. Немец. Пастух плыл. Спасая свою жизнь, когда рыбак заметил что-то качающееся посреди океана, он подумал, что это плавник. Но когда он приблизился, его сердце чуть не остановилось, собака измоталась, промокла. И боролась, чтобы остаться на поверхности воды. Была одна в огромном беспощадном море, никто не мог объяснить, как он туда попал. Но то, что произошло дальше, превзошло все ожидания. И оставит вас безмольными. Море было спокойным, обманчиво. Спокойным, такой тишиной, которая заставляла опытных рыбаков беспокоиться, такой, которая всегда наступала перед штормом в милях от побережья Флориды 42-го года. Томас Грейди провел свое скромное рыболовное судно. Через открытые воды он отправился до восхода солнца, надеясь на тунца, но за 6 часов все, что он поймал, было солнечным ожогом и тишиной. Потом он увидел это. Сначала он подумал, что это плавник, просто еще один кусок обломков, унесенных течением. Но что-то в том, как он двигался, как он боролся с приливом, вместо того, чтобы дрейфовать с ним, тянул его за живот, он схватил свой бинокль и сосредоточился, и вот тогда его сердце пропустило удар. Это была собака. Немецкая. Овчарка явно измотана, едва держась над водой в одиночку. Не было видно земли, не было лодки поблизости, ничего. Желудок Томаса сжался. Это было не просто редко, это было невозможно, как, черт возьми. Пробормотал он, уже направив лодку в сторону животных. Когда он приблизился, реальность стала более мучительной, ноги собаки все еще гребли. Но медленно, беспорядочно. Его голова покачивалась с каждой волной, рот едва над поверхностью. У него оставалось несколько минут, может быть, меньше. Томас выключил двигатель и крикнул через борт: «Эй, держись, приятель, я тебя поймал». Собака не отвечала. Он был слишком далеко, чтобы реагировать, и его глаза были остекленевшими от смеси ужаса и истощения без колебаний. Томас сорвал с себя рубашку, бросил веревочную лестницу за борт и нырнул в воду, которая была холоднее, чем ожидалось. Соль обожгла ему глаза. Но он прорвался сквозь волны, не отрывая глаз от слабеющих ударов пастуха. Когда он наконец добрался до него, ноги собаки отказали, его тело рухнуло в руки Томаса, как мертвый груз. Томас поддерживал его одной рукой и яростно пинал другой, волоча пастуха обратно к лодке. Как только они достигли лестницы, которую Томас толкнул снизу, в то время как собака инстинктивно пробиралась вверх, рухнув на палубу дрожащей кучей, Томас последовал за ним, тяжело дыша. Он встал на колени рядом с животным, осторожно стряхивая воду с лица. Грудь собаки едва поднималась, его шерсть была соленой и запуталась, его лапы были сырыми, его дыхание было поверхностным. «Но стойко, ты жив!» Томас прошептал: «Тебе, безумный, прекрасный зверь, ты жив!» Он завернул собаку в сухой брезент
И схватил бутылку свежей воды пастух, не двинулся, Томас сел. Рядом с ним сердце колотилось промокшей. И дрожа не от холода, но от полной невозможности того, что он только что увидел. Он огляделся на бесконечную синюю, тянущуюся во всех направлениях. «Что ты делал здесь, мальчик?» Тихо спросил он. Собака не ответила. Но глубоко в этих янтарных глазах что-то мелькнуло, ни страх, ни боль, но что-то еще молчаливое, несокрушимая воля к жизни. Томас плотнее накинул промокший брезент вокруг немецкой овчарки и направил лодку к ближайшей пристани. Почти в 2 часах езды солнце сместилось, отбрасывая золотистый блеск на волны. Но собака не подняла головы, она просто лежала там, дрожа каждые несколько минут. Томас оглянулся. Все еще дыша, все еще жив. Но вопросы не останавливали ни ошейник, ни шлейка, ни спасательный жилет, ни трекер, ничего. Единственное, что было у пастуха, это сырая кожа под передними ногами, как будто он плавал часами, может, дольше. Томас видел, как собак выбрасывали из лодок, прежде чем жестокие хозяева выбрасывали их как мусор. Но не так далеко, в 217 километров от берега, это было совсем другое. Он осторожно протянул руку. Положив руку на спину собаки, «Ты получил имя, парень», никакой реакции даже. Дернулся. Томас изучил морду собаки, его глаза были открыты, теперь они были слегка настороженными, не доверяя, нет. Пока. Но наблюдая, когда Вейп достиг земли. Томас не пошел прямо в контроль за животными, что-то внутри. Он сопротивлялся, что вместо этого он нес собаку слабую и хромал в свой грузовик. И поехал прямо в небольшую ветеринарную клинику, которую он знал недалеко от. Ясно. Вода. Администратор поднял глаза, когда он протолкнулся. В дверь, сэр, вы не можете просто. Он чуть не утонул в 135 милях от берега. Томас прервал. Нет. Никаких объяснений. Мне просто нужно, чтобы кто-то посмотрел на него, что заставило комнату замолчать. Молодой ветеринар появился с широко открытыми глазами. Вы сказали, в 135 милях от берега. Томас кивнул. Я нашел его плавающим в одиночку через несколько секунд, собаку. Отвели в заднюю комнату. Томас сидел в зоне ожидания, капая морской водой. И беспокойтесь, он даже не знал, почему он чувствовал. Так привязан уже. Может быть, это было то, как пастух не сдался даже. Когда все в мире говорили, что он должен был, ветеринар вышел через 20 минут, он сильно обезвожен, поцарапан, истощен до невероятия. Но она остановилась почти в недоумении, его сердце сильное. Каким-то образом он это сделал. Томас с облегчением выдохнул, слава богу. «Нет чипа», – добавил ветеринар. «Но мы нашли что-то странное, что она передала». Томас – небольшой ржавый кусок металла, он запутался в шерсти около шеи, похоже, часть сломанного жетона. Томас перевернул его, большая часть гравировки исчезла. Но осталась одна буква «Р», без номера, без имени, просто «Р» той ночью. Томас отвез собаку домой, его собственное жилье было скромным, однокомнатная хижина у воды с облупившейся краской и старый причал сзади. Он положил собаку на сложенное одеяло и поставил миску с водой рядом. Пастух все равно не стал есть, но его глаза следили. Томас с тихой сосредоточенностью перед сном. Томас сидел рядом с ним, скрестив ноги, и прошептал: «Ты сделал это из того, что ни одна собака не должна была выжить. Я не знаю, как и почему, но я обещаю. Я не отпущу тебя». Собака медленно моргнула. Не доверять, нет. Пока. Но что-то было. Что-то росло на следующее утро.
Томас проснулся от звука когтей, тихо стучащих по деревянному полу. На секунду он подумал, что это сон. Но когда он открыл глаза, он увидел немецкую овчарку слабую. Но стоя медленно ходила по хижине, он двигался скованно, отдавая предпочтение одной ноге. Но он двигался, Томас сел, и «посмотри на тебя, собака» не виляла хвостом, он не отреагировал на голос с радостью, как большинство собак. Но он остановился, посмотрел на Томаса и моргнул, как только Томас встал, и налил новую миску воды и поставил немного вареной курицы. Пастух понюхал ее. Затем начал есть медленно и осторожно. Но уверенно, это был первый раз, когда он ел с тех пор, как спасли. Томас присел рядом, внимательно наблюдая. «Ты не просто умный», он пробормотал. «Ты обучен, и я чувствую это». В движениях собаки было спокойствие, что-то преднамеренное. Он не вздрагивал от внезапного шума, он не просил еды, он не лаял и не скулил. Он просто наблюдал, расчетливо, как солдат, осматривающий новое поле битвы. Томас, бывший водолаз-спасатель в МЭС, уже видел такое поведение у рабочих собак после завтрака. Томас ступил на свой причал, соленый ветер с моря пронесся, пробудив воспоминания. Он услышал мягкие шаги позади себя. Пастух последовал за ним, он стоял рядом. Томас смотрел на воду, где он чуть не погиб. «Ты видел всякое», — сказал Томас, не глядя на него, «не так ли?» Собака не двигалась позже в тот день. Томас позвонил другу, отставному Хендлеру 9, по имени Майк, который теперь работал в частном учебном центре. «Мне нужно, чтобы ты с кем-то познакомился». Томас сказал: «Что-то не так или, может быть, все в порядке, но...» «Я думаю, эта собака была обучена». Майк прибыл в тот день. Высокий мужчина с острым взглядом, он вошел в хижину и присел, не говоря ни слова. Овчарка стояла, не двигаясь, уши слегка приподняты, но не агрессивно. Майк внимательно наблюдал за ним. «Сидеть», — сказал он спокойно. Собака не двигалась, лечь, никакой реакции. Но затем Майк сделал что-то тонкое, он вытянул два пальца ладонью вниз. Затем опустил их в небольшой изгиб. Собака мгновенно упала на пол, хвост поджал. Слегка его глаза застыли. Глаза Майка Томаса расширились. «Что это было?» «Тихий сигнал», — ответил Майк. «Использовался в тактических операциях. Кто его тренировал? Тренировал его для чего-то большого». Майк стоял и посмотрел на «Томас, ты не просто спас бродячую собаку, ты вытащил рабочую собаку из океана, Томас». Взглянул на пастуха, который теперь лежал неподвижно, наблюдая, почему обученная собака должна быть в 135 милях от берега. «Он?» – спросил Майк, не ответил. Ему это было не нужно, потому что следующий вопрос был хуже: кто его туда послал? И почему в ту ночь? Томас не мог спать, он сидел у окна, глядя на собаку, которая теперь отдыхала на подножии его кровати. Этот кусок металла, сломанная бирка САР, лежал на столе, он поднял ее, перевернул. Снова нет чипа, нет. Я не ответил. Но теперь было что-то большее, миссия, след. И ужасающая возможность, что эта собака что-то увидела или сбежала от чего-то, что никто не должен был знать как. Томас наклонился, чтобы провести рукой по спине пастуха. Собака слегка наклонилась. Прикосновение впервые, его хвост немного шевельнулся, не доверял. Но начало его прошло 2 дня. Пастух теперь откликался на прозвище. Рейнджер начал восстанавливать силы, он следовал. Томас через каюту отдыхал у его ног и даже подтолкнул его рукой, чтобы он принес еще курицы. Когда он думал, что никто не смотрит,
Но больше всего беспокоило Томаса больше всего было то, как рейнджер реагировал на определенные звуки, ни грозы, ни фейерверки. Но вертолеты каждый раз, когда вертолет пролетал над головой. Даже слабый. И далеко. Рейнджер замер, его уши упали, его тело прижалось к земле. И его глаза, эти внимательные, умные глаза стали жесткими. И острый, обученный, травмированный Томас не мог избавиться от этого, он снова поднял сломанный ярлык, металлический кусок, который они вытащили. Мех Рерса. И уставился на выцветший Иар. Должно быть больше истории, место, где что-то собаки не просто появляются посреди океана. Итак, он сделал то, что не делал годами. Он открыл старый ноутбук в своем шкафу, тот, который он не использовал с тех пор, как ушел на пенсию. И снова подключился к защищенной базе данных поиска, только военные. И бывшие подрядчики имели. Доступ к ней был рискованным. Но тайна кивнула ему в течение нескольких дней, он ввел несколько ключевых фильтров. Немецкий. Овчарка военная. К-9 без чипов, последние тактические сигналы, последние известные. Восточно-береговые операции, то, что выскочило, было не публичным отчетом, это был ограниченный файл, помеченный красным флажком «Операция». Кошмарное животное. Актив. Восстановление. Программа Томас моргнул, он никогда не слышал об этом, он нажал «Доступ запрещен». Он копнул глубже, используя несколько устаревших кодов переопределения из своих дайвинг-операций, он, наконец, получил частичный доступ. Экран загружен, черный фон, белый текстовый актив. Ар-7, порода немецкая. Овчарка, пол, мужское назначение. Морская разведка, обработчик, секретный статус, списан, предположительно потерян в море, дата деактивации 3 дня назад. Томас нашел его. Томас откинулся на спинку стула, ошеломленный. Они знали, что они знали. Рейнджер был там. И они отметили его как потерянного, а не спасенного. В файле не было подробностей о том, кто обучил его или почему он был развернут в море. Но было ясно, что рейнджер был частью чего-то тайного, что-то похоронено. И кто-то не хотел, чтобы он нашел Томаса, услышал движение позади себя. Он повернулся, рейнджер стоял в коридоре, глаза уставились на экран ноутбука, уши подняты, вы узнаете это. «Не ты, Томас», – прошептал, собака осталась неподвижна. Томас услышал это безошибочный грохот. Шин по гравию, он подошел к окну и отдернул занавеску черной. Внедорожник подъехал к краю его подъездной дорожки без номеров. 2 мужчин в штатском вышли, один нес небольшое устройство. Другой был в перчатках. Рейнджер начал рычать тихо, почти бесшумно. Томас закрыл ноутбук и отступил. Кто-то следил за базой данных. И вот они здесь, давай. «Рейнджер», – прошептал он. Схватив ключи, они выскользнули через заднюю дверь, тихо исчезнув в лесу за хижиной. Старый грузовик Томаса был припаркован на тропе. На всякий случай рейнджер двинулся рядом с ним бесшумно, как тень, полностью насторожившись, как только они оказались внутри грузовика. Томас посмотрел на пастуха, чтобы они с тобой не делали, они не закончили. Рейнджер не моргнул, он был готов. Томас ехал одним глазом на дорогу, а другим в зеркало заднего вида. Внедорожник не следовал, по крайней мере, видимо. Но это не означало, что их не отслеживали. Рейнджер сидел на пассажирском сиденье, насторожившись, и напряг уши, поворачиваясь на каждый звук. Его язык тела не был паникой, это был расчет, он обрабатывал ситуацию, как Томас был как солдат. Они оставили асфальтированную дорогу позади и пошли по старой грунтовой тропе, которая вела к отдаленной пристани для яхт.
Томас пользовался ею в дни своего дайвинга, она была едва поддержана, теперь всего несколько забытых доков и один ржавый склад. Но это был момент, когда он затащил грузовик в тень и заглушил двигатель. «Мы останемся здесь сегодня ночью», – тихо сказал он. Рейнджер не двинулся с места. Но его дыхание замедлилось, он экономил энергию, ожидая внутри сарая. Томас разложил одеяло и закрыл за собой скрипучую дверь, воздух пах солью. И старый нефтяной рейнджер обнюхал каждый угол, прежде чем устроиться у входа, охраняя Томаса. Они использовали рядом для мальчика, он не ожидал ответа. И, наконец, высказать вопрос, но он продолжал говорить, я видел его с момента появления файла. Что? Военные следопыты обнаружения. Даже глубоководные группы развертывания К-9. Но ты другой ты. Не был просто обучен подчиняться, ты был обучен думать. Рейнджер посмотрел на него, его глаза не были пустыми, они присутствовали глубоко и осознавали. И затем он что-то сделал. Томас не ожидал, он нежно положил лапу на ботинок Томаса, небольшой жест, но полный смысла. Томас сглотнул. Ты поверь мне, сейчас мягкий выдох, не совсем вздох. Но близко той ночью они оба спали чутко уши и чувство бдительно на восходе солнца. Томас взял рейнджер вниз к причалу, у него был один последний план. И это было опасно, и я собираюсь выяснить, кто тебя отправил, сказал он, затягивая ремни на сухом мешке, но теперь они будут искать тебя. Так что тебе нужно будет оставаться скрытым. Он колебался, если ты не хочешь выйти. Рейнджер наклонил голову, ты достаточно натерпелся, я бы не стал тебя винить, и если бы он исчез в лесу и никогда не оглядывался назад, но рейнджер шагнул вперед и поместил свое тело между Томас и край причала преграждает ему путь. Нет, рейнджер посмотрел прямо в глаза. Слова не нужны, Томас слегка улыбнулся. Хорошо, партнер. Они погрузились на небольшую лодку, спрятанную за пирсом. Томас использовал ее для погружений много лет назад, быстро, бесшумно и едва законно. Она была старой, но надежной, когда лодка отплывала. Томас осмотрел береговую линию. И там, наполовину скрытый деревьями, был черный внедорожник. Он выругался себе под нос. Они выследили грузовик, рейнджер стоял впереди лодки, ветер, толкающий сквозь его меховые глаза, острые, и заперт на берегу. Затем пассажирская дверь внедорожника открылась. Фигура вышла, одетая в черное лицо, скрыта кепкой и очки. Он поднял телефон, заговорил. Внезапно рейнджер издал лай не от страха. На узнавание Томас посмотрел на него. Вы знаете его. Рейнджер снова рявкнул, на этот раз громче. Затем повернулся в тесном круге на палубе, взволнованный. Он ваш проводник? Нет ответа, просто сосредоточенный. Шагая, Томас повернулся к лодке, жестко к открытой воде. Мы не готовы к этому, он пробормотал. Нет. Но рейнджер сел, но не отводил взгляд от исчезающей фигуры. Кем бы ни был этот человек, другом или врагом, одно теперь было ясно, рейнджер вспомнил. И скоро так будет. Мир-океан был суровее, чем ожидалось. Томас крепче сжал руль, когда маленькая лодка качнулась на волне, двигатель стонал от напряжения. Рейнджер стоял рядом с ним, лапа твердой, взгляд устремлен на горизонт. Никто из них не говорил почти час. Но вес между них был тяжелый. Рейнджер уже не был просто загадкой, он был частью чего-то большего, чего-то опасного. Томаса затащили в скрытую бухту, которую он использовал во время своих дайвинговых лет. Зубчатые скалы окружали его, и добраться до него можно было только по воде или пешком через мили зарослей кустарника, идеально подходящих для
укрытия он заглушил двигатель и позволил тишине установиться. «Все в порядке», – пробормотал он, бросая веревку на каменистый берег. Время для ответов. Он открыл сухой мешок и вытащил печатную версию ограниченного файла актива. R7. Томас сел на скамейку лодки и прочитал его снова. Там не было никаких имен, никаких местоположений, только тактические термины, закодированное резюме миссии и леденящая душу финальная запись: прекращена из-за компрометации, прекращена, они хотели убить его. И все же рейнджер выжил не случайно. По воле, инстинктивно отказавшись тонуть, Томас снова полез в мешок и вытащил сломанную бирку, которую они нашли запутавшейся. Шерсть Рерса все еще была покрыта коркой соли. «Р едва видно». «Рейнджер», – прошептал Томас, – «это то, как они тебя называли, или это то, чем ты стал?» Собака посмотрела на него не тупо, не как домашнее животное, но как нечто большее, как партнер. Внезапно рейнджер встал и пошел на нос. Его уши поднялись не от страха, но в осознании. Томас проследил за его взглядом далеко. Вертолет черный, безмолвный, быстрый, как они снова нас нашли. Рейнджер издал низкий вой. Затем спрыгнул с лодки, и на скалы он побежал к расщелине в скале, где узкая тропа, не задумываясь, велась вверх. Томас последовал за ним на вершину тропы. Они присели за валуном. Вертолет завис на мгновение, затем спустился на несколько сотен метров. Двери открылись. Появились 4 фигуры в черной экипировке. Шлема забрала, никаких знаков различия. Но 5-я фигура выделялась. Без маски, без шлема, только обветренное лицо и спокойная поза. Рейнджер замер. Томас посмотрел на него сверху вниз. «Вы знаете его? Разве вы пастуха?» Хвост опустил глаза, уставившись на человека. «Я думаю, я нашел твоего проводника». Мужчина осмотрел местность, затем вытащил что-то из кармана, небольшое устройство. Он нажал кнопку. Высокий пульс, почти слишком тихий для человеческих ушей, завибрировал в воздухе. Рейнджер вздрогнул. Он отступил назад, скулящий. «Эй, эй, что происходит?» Томас схватил его за мех, пытаясь удержать его. Рейнджер покачал головой, лапа у его ушей, боль, смятение. Томас повернулся к человеку. «И устройство. Они пытаются перехватить тебя». Проводник поднял руку, указывая прямо на скалу. Никаких слов, просто сигнал. Через несколько секунд 2 вооруженные фигуры начали подниматься по тропе. Томас схватился. «Рейнджер за сбрую, мы уходим, но…» Рейнджер не двинулся, он посмотрел на Томас. Разорвал что-то внутри себя. Все еще реагировал на сигнал. Старые команды, старые связи. «Я знаю, это больно», Томас сказал напряженным голосом. «Но теперь ты выбираешь, кем ты являешься, а не ими». Звук усилился. Рейнджер снова заскулил, яростно дрожа. И затем он издал один резкий лай, который эхом отразился от скал. Он повернулся, рылся вперед и побежал не по тропе, а к вертолету. «Подожди, Рейнджер!» – закричал Томас. Но он понял, что Рейнджер не бежит к ним, он бежит, чтобы положить этому конец. «Томас!» Последовал, адреналин затопляет его организм. Он держался на расстоянии. Сердце колотится. Рейнджер добрался до поляны, как раз когда 2 вооруженных мужчин повернулись, чтобы перехватить его. Он не колебался. Он бросился прямо в ногу одного человека, отбросив его в сторону. Второй потянулся за оружием, но Томас схватил его сзади. Адреналин подскочил. Оружие с грохотом упало на землю.
Один человек упал, другой обезоружил. Водитель вышел вперед, наконец, говоря «Стой!». R7 Ranger замер, голос был знакомым он. Потянул за что-то глубоко внутри него возвращение миссия, не закончена, Томас встал между ними это. Теперь проводник осмотрел его, вы думаете, что можете защитить его, он не просто собака, он. Секретный инструмент, один со свободными концами. Томас повысил голос, он не инструмент, он выживший. И он сделал свой выбор. Рейнджер встал рядом. Томас уставился на своего бывшего проводника. И зарычал, это была не ярость, это было закрытие двигателя вертолета, когда один из вооруженных людей крикнул что-то неразборчивое. И группа начала отступать. Проводник задержался на мгновение дольше, глаза встретились. «Секунд, Томас, ты совершаешь ошибку», — сказал он. Томас кивнул, может быть. «Но это наш вертолет». Поднялся ветер, пронесся по поляне и исчез в небе. Томас посмотрел на Рейнджер, пастух дрожал. Но на этот раз не от боли, от освобождения, он был свободен, они вернулись в лодку в тишине, когда солнце опустилось за горизонт. Томас обернул полотенце вокруг. «Рейнджер!» И откинулся на палубу. «Ты больше не R7, тихо сказал он, ты Рейнджер. И на этот раз никто не может назвать тебя. Но ты собака», положила голову на колени Томаса. Ив. Первый раз он закрыл глаза не потому, что был измотан, а потому, что наконец он был в безопасности. Прошла неделя. После столкновения на скале океан снова был спокойным, небо ясное, мягкое, с весенним солнечным светом. И на краю тихого прибрежного городка в Флориде скромная хижина у залива стала тем, чем она не была долгое время. Домашний рейнджер лежал, раскинувшись на крыльце, голова опиралась на лапы, глаза полузакрыты, теплый ветерок нес запах соли и жасмин его тело начало снова наполняться сильнее, более расслабленным. Раны на его ногах заживали. Но более того, напряженность в его взгляде исчезла, война за его глазами затихла. Томас вышел из каюты, неся миску жареной курицы. «Ирис, тебе лучше быть голодным, это хорошая вещь, уши Рирса». Насторожились, он стоял, вытянувшись. И медленно. И побежал без колебаний, без страха, он ел спокойно, хвост лениво подметая позади себя. Когда он закончил, он сел рядом. Томас наблюдал, как волны мягко катятся на берег. Томас сделал глубокий вдох, он все еще не знал, на кого на самом деле работали люди в вертолете. Он ничего не слышал с того дня. Может быть, они ушли, может быть, они все еще наблюдали. Но тишина не казалась угрожающей, она ощущалась как принятие. «Похоже, они сдались», — сказал он. «Наверное, они поняли, что ты уже дома». Рейнджер медленно моргнул, прислонившись к нему телом. Нога Томаса. Позже в тот же день они отправились в город, небольшой магазин за товаров на Мейн-стрит. Подготовил что-то особенное владелец. Линда поприветствовала их с улыбкой. «Вы, должно быть, Рейнджер», — сказала она, присев на уровень глаз. «Вы стали настоящей легендой здесь». Рейнджер понюхал ее руку и уважительно вильнула хвостом. Она подняла ошейник из кожи тротум, тисненный золотом поперек. Спереди было одно слово. Рейнджер. Томас взял его с тихим почтением и опустился на колени, чтобы аккуратно закрепить его на шее собаки. Там он тихо сказал: «Твое настоящее имя, никакого кода, никакого номера, только ты, следующая остановка». Была пляжем, а не открытым морем, где он чуть не утонул, но тихим песчаным участком с мелкими волнами. И детский смех в воздухе. Рейнджер осторожно ступил на песок. Океан. Звуки больше не заставляли его вздрагивать. Томас осторожно бросил мяч вниз. Берег. Рейнджер замешкался.
Затем. Преследовал его это было не быстро, это было не грациозно. Но он был свободен, когда он вернулся язык Линк. Томас. Смеялся: теперь ты официально пляжная собака, когда солнце начало садиться, они вернулись домой свет. Стал золотым хижина, сияла своим тихим крепким образом, рейнджер свернулся калачиком у подножия крыльца. Томас сел рядом с ним, положив руку на спину собаки, они оставались так долго не говоря. Ничего, потому что иногда самые сильные вещи не нужно говорить, не все спасения начинаются с плана, не все герои носят значки. И не все сломанные вещи остаются сломанными, иногда все, что нужно, это быть найденным. Если эта история тронула вас, не забудьте подписаться на канал, как это видео. И поделитесь им с тем, кто верит во вторые шансы Рерс. Путешествие напоминает нам всем, как бы потерянными мы себя не чувствовали, всегда есть выход. Если эта история затронула ваше сердце так же, как и наше, не прокручивайте страницу. Жирная стрелка вправо нажмите «Нравится». Жирная стрелка вправо нажмите «Подписаться». Жирная стрелка вправо и поделитесь этой историей с тем, кто верит во второй шанс. Потому что герои бывают разных форм, и иногда у них есть лапы.